Замена на аналогичный. Дело в том, что отслеживать время работы, и сколько инструмент уже проработал, кам система не может, потому что она не знает, какой именно инструмент вы используете на станке. Но такие инструменты реализованы столько станка. Как правило, отслеживается, сколько времени конкретный инструмент работает, и, соответственно, если задан параметр, сколько времени он должен проработать, соответственно, столько, да, то выдается сообщение о том, что нужно заменить инструмент в связи с тем, что он изнесется. І задати на порту, і тобто тут це не задається. Ні, тут не задається? І ще одне питання таке більш практичне. Вразила ваша робота двома руками. Розкажіть приблизно про пристрій цей 3 d мишки якою ви користуєтесь, її функціонал і призначення лівою рукою. такой манипулятор, это, это манипулятор если это можно. Это название 3D манипулятор, да. компании Logitech, 3D Connection. То есть это исполнение 3D Lure, да, у нас есть разных исполнений, в принципе, можно с информацией на нашем сайте познакомиться. Предназначено для 3D навигации в CAD-CAM системах, в приложениях для дизайнеров, в общем, для всех трехмерных решений. То есть все движения, которые вы хотели бы выполнить с моделью, вы да, выполняете при помощи манипулятора и так же самое с моделью. То есть вы, по сути дела, держите руку на самой модели. Это позволяет, ну то есть разработчик заявляет, что это экономит порядка 30% рабочего времени проектировщика. Но я как человек, имевший опыт в свое время кад-инженера, да, я могу сказать, что 15% законов. Особливо там, як касається технік, можна много позиціонувати, е, збохти, коли вже до зборки такого діло, да, там де вже связи задаються, тому то, в принципі там це очень эффективно. Дякую. Скажіть, будь ласка, а цей навігатор можна використовувати тільки як в тих щоб 3D, чи можна взагалі живути? как джойстик, как игровой джойстик его использовать нельзя. Yeah. А, изначально, он для этого не предназначен. Но есть умельцы, так называемые хакеры, которые выкладывают в интернете драйвера под вот различные игрушки. Но в принципе это не предназначено. То есть оно не распространяется как игровой джойстик. А, То есть он будет использовать только в тех программах, что тут перечислены, или можно еще? Нет, садить? нет, нет, нет. Программа значительно больше, это этот хаб перечень. Он работает, я говорю, практически во всех приложениях, которые мы используем. Кроме этого, его можно использовать, в принципе, в глубинных приложениях. Заявлено, что он работает в офисе, у меня правда не получается почему-то, но тем не менее. Можно навигацию выполнять по листу. Я ну, как бы я не задаюсь таким вопросом, да, mm -hmm. навигацию по листу. Ну, в принципе, можно использовать и і и в поводрове, и в каждой. Як выносится координация, на принтер, чи на престрике из ТНС. Я импульдуюсь, через признается подробку самый человек. Забью все курнаты. Ну так вот забьет на толковый. У меня хочет ваше координатор новость. Конечный результат развития этой системы это получение управляющей программы конкретно под вашу систему 4. То есть вы получаете конкретно управляющую программу. Да, да, вы, вы уже не имеете никакого отношения к самой управляющей программе. Вы же годы можете даже не смотреть и не видеть. Сразу компьютер вырастает и все Нет, вы получаете вы получаете промежуточный файл, который нужно перенести в стойку, там загрузить и запустить его. И есть составочки ПК? Uh, под, больш, под большинство, но и те, которых нету, мы, правда, сейчас не занимаемся, наши партнеры под любую стойку, под любой станок, могут написать постпроцессор и адаптировать там систему под любой станок. Это касается и машин технической А артикулатор да, же на самом носке ставится можно? Uh, uh, конечно. Uh, изначально это текст Руслаша, который доступен для э, редактирования как на компьютере, то есть вы можете редактировать по мобории, как, по логике, по точной Так же самое доступен для редактирования а, а, на стриме. В принципе, он а, практически ничем не отличается от той продажи грамм, которую вы в вручную. Просто он не делается от Все перемещения, все же ходят в да. практически У вас программа там. З май... мене немає. Якщо у вас відсіканість, то вам даст, вам покору, воно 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 я з вами погодовуватися в дружній